«Тишина и спокойствие», стихотворение 62-е из сборника 150 баллад о любви. Тишина и спокойствие в основе мироустройства. Убери беспокойство. Развей нужные свойства. Главное, ничего не бойся. Соприкоснись с мечтой, рожденной вместе с тобой. Наблюдай за собой. Не так важно, кто первый, кто второй. Живи с добром и красотой. Научись безмятежности, она в сердце вечности. Волны чувств и ума преобразуй сполна, в осознание долгого сна. Бесконечный шум, тягость твоих дум, подсчет сумм, разрушают гармонию. Возвращайся к любви, ничего нет ее кроме. Порой не грех и заплакать, прошлое нужно отплакать, чувства выразить плачем, все еще будем иначе. Старайся жить без сдачи. Выполняй обещания при всех неудобствах, они как завещание, не подлежат одностороннему пересмотру. Гнев подавляй, молчание. Используй во благо все, что тебе далось. От маленького шага вся жизнь может удастся. Чаша весов склоняется малостью. Не устанешь жизнь благодари, нет ничего, кроме вечной любви. Ближнему себя дари, слово доброе чаще молви, светом разума землю озари.